После рассмотрения конкурсной комиссии кандидатур на должности, свободной должности директоров коммунальных предприятий, мы решили, что эти претенденты будут после рассмотрения на конкурсной комиссии будут проходить собеседование со мной, прежде чем я приму решение заключать контракт с этими претендентами или нет. Но вы помните, у нас на прошлой неделе... Было собеседование с двумя претендентами на должность директора коммунального предприятия Ритуальная служба. На сегодня решение уже принято мной. С кем будет заключен контракт, вы это узнаете позже. Вот. Ну а сегодня мы по плану проводим собеседование еще с одним претендентом на вакантную должность директора коммунального предприятия, а именно коммунальное предприятие ПЖРУ. Вот у меня есть протокол номер два 26 января. Здесь у нас было рассмотрение этой конкурсной комиссии двух претендентов: претендент Поляков и второй претендент. Я фамилию его не называю, он не давал мне разрешения называть его фамилию. Вот. В данном случае у нас Андрей Петрович Поляков. Здесь было раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь членов комиссии. Ну, все единогласно, протокол будет опубликован, все единогласно проголосовали за то, чтобы я рассмотрел на собеседовании кандидатуру Андрея Петровича Полякова. Что я сейчас и делаю? Андрей Петрович, ну, мы с вами, в общем-то, уже знакомы с 1 августа, я так понимаю. Здесь, знаете, город маленький, иногда люди строят разные модели себе в головах, ну, я думаю, иногда от незагруженности, иногда из-за какой-то своей цели. Ну, в частности, предполагали, что я с руководителем коммунального предприятия теплосети ранее знаком, с вами ранее знаком, Андрей Петрович, вообще, Андрей Петрович, откуда вы появились, где вы родились вообще, о себе расскажите, пожалуйста. Так, родился я, если говорить Адрес тоже, да, ну, не, бас, не, бас. не, да, ну, ну, где-то. Не, вот Криворог, да. Сам я Криворожский, коренной криворожанин. Родился да, в 67 году. Э -э учился, служил в армии на службе пограничных войсках. Вы в армии служили? Конечно. Я это не знал. Да. В пограничных войсках? Да, морчасти, войск. Три года. Китайская граница. Понятно. Ну, это, да, вот этого да, я не знал. Что у вас в резюме это не было, кстати. Mm -hmm. Дальше. Вот. Закончил автодорожный техникум 82 86-й год. После техникума как говорят, служба три года. Работал после службы на заводе КМК. Потом КМ, КМЗ, потом КМК стал. В мартаевском цехе разведчиком стали. Пять лет отработал разведчиком стали. Потом как говорится, судьба начала, ну, чуть перекинула меня в другую стезю. Это работал в частных фирмах, был, работал и в охранной системе, и был директором магазина. Вот. Потом приехал в город Невпетровск, где работал э, на протяжении полутора лет э, зам директора коммунального предприятия Днепролифт. занимался занимались лифтовым хозяйством города Днепропетровска. Э, после э, также у меня был опыт работы в э, водоканале. Мы работаем в Сильниковском водоканале. Э, и последнее время э, я на протяжении, наверное, 7 лет работал в предприятии монтажа-строительного предприятия «Титан» из такой нью Работы у нас обширные, в основном э, монтаж э, э, производственного оборудования. Это и завод Петровского, и э, элеваторы по территории Украины, под Одессой мы были, Семельникова, значит, объем ну, почти центральную часть и южную мы почти все это объездили по работе. Образование выше у вас есть, я смотрел? Да, ну, как технику он закончил и в 80 90 третьем году поступил в Королевскую филиал Металлургической академии города Днепетровска в Крюмре. Закончил в 1989 году. Получил диплом специалиста в области сталиплавильного производства. Инженер сталиплавильщик. Там была рекомендация, да. а ту была администрация, я так понял, на вашу кандидатуру, да, Андрей Петрович? Да, ну это... Да, было это, представление, ну это по опыту ну, как работы в Днепропетровске, в листовом хозяйстве и ну, по работе на тех объектах, где я... То есть представители администрации знали ваш опыт работы. Да, так... потому что мы плотно работали именно с администрацией города Днепропетровска и закрывали объемы, которые нам были поставлены в тех в рамках, которые ну, в те работы, которые нам представлялись, мы их закрывали. Когда вы меня узнали, Андрей Петрович? Вас. Ну, в конце, не в середине июля месяца, нас познакомил Какого года? Этого года, да. 16. 16. 16 года, да. Нас познакомил тоже представитель администрации города Днепетровска. Предложил работу в городе Днепетровске именно в этом направлении. Ну что, я согласился. Вот мы с июля месяца, с конца июля я уже... С какого вы исполняете обязанности руководителя? С 1 августа. Какие-то моменты можете, пох... ну не похвастаться, а по крайней мере сказать, что вот вы эти вопросы решили, в конце концов, которые, ну... Ну, первое, которое, как я пришел на предприятие, я ну, объездил, объехал все участки, все э, службы, которые задействованы в, в работе экономической службы. Ну, первое удаление у меня было это на восстановление и поддержание э, автотранспорта. Потому что автотранспорт у нас был, мягко говоря, в вахом состоянии в рабочем, но э, тем не менее не было ни... Например, покрышек не было. Покрышек не было, да, да мы почти 90% покрышек полностью поменяли, потому что на, как в прошлом году отъездили вот в такой период, когда была заснеженность, просто говорит, тактара, некоторые не могли свою работу за того, что просто лысые батарейки были. У меня было сцепление, да, буксовали. Вот. То мы 100% поменяли полностью автопарк, полностью обули все автомобили. Автомобили сейчас у нас все рабочие. Ну, на покрышке. Восстановили также три трактора. Ну, два у нас было кажется, больше затраты, один так, вот, по мелочам. Был восстановлен рейдер, Который простоял на предприятии около пяти лет. А Семец. что там было во вторидве? Я, вот, честно говоря, не пойму. В чем была проблема вообще? Или просто руки не доходили? Ну, я так понял, что да, не было такого особого... Надо было просто взять и сделать? Взять, да. и сделать, да. И эту зиму он уже работал на нас, я видел. Да? да, он уже выполняет работу, и он очень у нас, как говорится, специалисты Ручивает. его смотрели, да, у нас... Говорит, маловато таких он, по мощности превосходит даже я в, в да, и другие там, Даже по Бобкету новую технику вы получили, я так понял, тоже нашли человека, обучили, расскажите. Да, по, по, ну, в области была предоставлена техника Бобкет, но функционально там нужно менять на ней около, если по паспорту, то там более 60 насадок на нее можно ставить. Такая очень продуктивная техника. Да, было дано объявление и нашли человека, который имеет все допуски на все виды поручной техники, именно хороший специалист, ну и мастер своего дела, именно. Но ну, задействовали вы, я понял, его на тротуарах расчистка, Да, в основном, да. да. Показал эффективно. узкие места, где эффективно себя показал, где, да? Да, mm -hmm. где у нас трактора большие не пройдут и машины, потому что, ну Говорится деревья, проблема в чем этих и мазов проезда в таких местах и тракторов, ветки ломают, как говорится и зеркала и сигнальное освещение, и эти поворотники все сбивают, а этот Юрки и такой говорит, компактный, так что он любует, говорит. Именно При вас наконец-то презентовали хоть какие-то работы, которые ведутся в вашем предприятии по домовому учету? Да? Итог, конечно, мы хотим хотя бы подвести, чтобы был у нас и личный кабинет, чтобы тоже, как вот водоканал сказал, что ввести, чтобы люди могли платить именно, набрать программу войти на сайт и посмотреть свои затраты и свою, как говорится, оплаты производить тоже через этот в электронном виде. Хотя, по большому счету, сейчас программа, вот как мне приходили, вот буквально в прошлой неделе была встреча с людьми, бабушка, ну, там, их там представители дома, они говорят, сынок, это хорошо программа, но, говорит, когда не мокровли, когда ты чья, то нам все равно есть программа, нет программы. Так что я говорю, эта программа больше, как говорится, для предприятия, для его работы. А людям нам ну, программой кровлю не, закроют, не да? закроешь. Да. Андрей что... Петрович, ну, мы с вами знаем, у нас с вами вдвоем ведутся переговоры с областной администрацией, в частности по кровлям, в том числе, вы знаете, да? Да, есть поэтому, понимание, есть понимание, вопросы. Да. Поэтому ну, пока мы не будем расглашать что там у нас, ну, по крайней мере, люди да. должны понимать, что в этом направлении мы двигаемся. Даже есть определенные обещания, в том числе со стороны народного депутата Крышина Олега Юрьевича и в том числе со стороны э, руководства в области обл. администрации. Вот. Ну, и еще раз повторю, что мы, в общем-то, за прошлый год благодарны облгосадминистрации, администрации, ее губернатору Резниченко, за Валентину Михайловичу, за то, что сделано для города, в частности, по ремонту дорог. На этот год, я думаю, объем примерно будет такой же. Но ну, если помогут еще по крышам, то я просто, конечно, буду... Мы ну, сред... много благодарен в области за то, что они сделали вот за эти два года для города. И технику, которую передали, это что же, вы должны понимать, что техника такая, которая передана, вот Андрей Петрович говорил об этом Бобкете, она стоит не 100 тысяч гривен, даже это гораздо больше. Техника отлично себя показала, в том числе при погрузке отсевов на мазы для того, чтобы рассыпать потом. Идеально по снегу по очистки, да, да идеальная практически техника, есть понимание и я вам скажу так, ну... Обещали даже и на этот вот еще такой же трактор. Поэтому вот такие отношения с областью сложились у нас. Андрей Петрович, по работникам, работники есть родивые, нерадивые, коротко, что там вы сделали. Ну, я перспективы знаю, кое-кого кое вы уволили, я так да, понял. В да, да. перспективе, как вот этих по планам работ, мы и планируем расширять участки именно тех направлений, которые у нас намечаются, это кровельные участки и асфальтировки, потому что работы намечается очень много, и придомовые, и внутридворовые территории асфальтировки, и то же самое по кровлям. Хотим сейчас вот объявление до предприятия по всем направлениям, и в средствах массовой информации, и на телевидении, приглашаем на работу. Именно рабочие специальности. Потому Свадщики, что дороги и кровли мы хотим начать уже делать весной. Да, только снег сойдет, и уже дороги подмели, как говорится, и надо уже начинать их делать. Чтобы мы уже к маю месяцу уже начали какие-то объемы закрывать. Алексею, сложности по зарплате в январе, поясните еще раз, пожалуйста. Ну, сложности в том возникают, что у нас сейчас. То, что оплаты, ну это одно, люди, э, как говорится, месяц такой, что потрачены средства были на эти праздники. Все такое. Но еще сложность была с субсидией. Э, вроде, как бы там ни было, люди платят, и проплата у нас как бы э, по итогам года у нас тоже 82% составила высокий показатель. Но тем не менее люди платят э, основную массу субсидия. У нас идет. Но а субсидия приходит с запаздыванием? За да, вот получается например, у нас. Например, субсидию за какой месяц вы получили только это... сегодня, да, наверное, получите никогда. Сегодня, да, пришла, придет эта субсидия. И то часть не та не в том объеме, как, ну, как мы наделись, не 600 тысяч, а 400. но это у нас. Январь вы закрываете по зарплате полностью. Да. Где-то за ноябрь месяц. Субсидия. То есть субсидия идет с таким запасом. Да. Предприятие На за счет месяца. своих средств, оборотных, прикрывает вот эту зарплату. Да. Понятно. Ясно, Так, ну что, пожелаю вам все-таки работать. Я решение, думаю, приму сейчас с учетом всех пожеланий и комиссии и беседы, и вашей работы. Вот. У нас, знаете, как я всегда говорю, вариантов, как это была карикатура у нас, в Фейсбуке я видел, когда к микрофону, к которому подходят те, кто критикует, очередь несусветная. К микрофону, к которому подходят те, кто делает свои предложения, но очередь гораздо меньше. К микрофону, к которому подходят те, кто собирается работать, вообще-то никого нету. Ну, смотри, ну, что, практически единственный, кто хочет работать на таком сложном предприятии, на благо города Желтый Все, спасибо.